продолжается, он был написан по мотивам того, что происходило в колонном зале. «У России моя неумытая, как люблю я твою неумытость, ты как водка в стаканы разлитая, славлю ширь я твою разлитость, сна могучего славлю храпение и коровьего запах навоза, славлю я петушиное пение и колхозы твои, и совхозы». Дальше цитата буквально. Это вот собственно говорили. «Вот кого-то безвинно обидели, вот кого-то бездульно надули». Дальше я уже пишу. «Вот у женщины лифчик увидели, в телевизор засунули дулю. Пусть масоны жидюди пархатые обожрутся своей мацою. Все мы станем твоими солдатами до последнего самого цоя». И дальше поется сразу народная песня. Колосятся зимые нивы, зацветают в садах бураки, а над речкою очень красиво в хороводе идут колобки. Тут, конечно, гармонь нужна, а не гитара. Налетел от хлевов свежий ветер, щука в речке жует карася, а ничего нет прекрасней на свете, чем под вечер кормить порося. Под рябиновой розовой кистью пьет крепленое Вася вино, а ядреная баба Анисья со скубентом пошла на хумно. За винами спят буераки, на палатях поддевка лежит. Ох, родные коровы, собаки, и не надо жирафов чужих. Нет милее родимого края, как люблю я.